Когда я была подростком, у меня была лучшая подруга. Мы были типа эмо, которые ненавидели жизнь, красили челки в розовый и хотели умереть. И настал день, когда мы решились это сделать. Но очень боялись, что будет больно, поэтому выбрали вариант наглотаться таблеток и уснуть в обнимку. Пришла к подруге, она приготовила коктейль смерти, и мы легли ждать конца. В какой-то момент, увидев, что подруга уснула, я так сильно испугалась, что умру, что побежала в туалет, засунула в горло 2 пальца и вырвала. На мой истошный рев прибежала подруга. Я стала ее переубеждать, просить не умирать, рвалась позвонить в скорую. А она мне холодно ответила, что передоз должен был быть только у меня. Она не пила ничего такого, а просто хотела